Один из самых важных вопросов нашего многострадального города от монополистов – это отключение города и коммунальных предприятий от поставок электричества. Хочу сообщить следующее. По предприятию теплосеть. Буквально перед вашим приходом я разговаривал с директором по оплате за поставки электрической энергии. Оплачено на сегодня 100%. Мало того, это предприятие еще и оплатило монополисту 100 тысяч гривен за штрафных санкций. Потому что там же у них такая ситуация. Не платишь штрафные, все равно тебя отключают. Поэтому оплачено как текущее 100%, так и 100 тысяч оплачено по штрафным станциям. По Днепропетровск газу те, которые нас в прошлом году отключили от газа. По предприятию Султовод Теплосеть. Переплата составляет 80 тысяч гривен. То есть, по крайней мере, жители города, я могу сказать с уверенностью, у нас все нормально с поставками тепла для города. По предприятию Желтовод Теплосеть все нормально. По предприятию ПЖРУ. У нас есть проблемы с внешним освещением города. Проблема заключается в том, что у нас мы оплачиваем деньги эти с нашего бюджета, потому что сети мы вроде бы на себя передали, а договор пока заключен у нас между ПЖРО и ДТЭКом. Почему? Потому что до настоящего времени даже специалиста в управлении ЖКХ по электричеству у нас нету. Ставку мы ввели, пока специалиста вообще нету. Поэтому происходит следующая ситуация. ПЖРО оплачивает в том числе за счет своих оборотных средств в том числе иногда в ущерб своей деятельности, эти затраты на освещение города, а мы потом перечисляем их деньги как материальную финансовую помощь для покрытия этих затрат. На сегодняшний день ПЖРО текущие платежи осуществляют Те суммы, которые были озвучены на одном из оперативных совещаний по поводу долга, который выставляет ДТЭК, ну, суммы, если вы помните, страшные. Текущие, еще раз говорю, текущие платежи за освещение города ПЖРО оплачивает. Возникают проблемы с электрической энергией, которая разворовывается. Или где-то там неправильно что-то детек считает. На сегодняшний день, за несколько предыдущих лет, это, по-моему, 14, 15, 16 год, эта сумма составляет 5 миллионов гривен. Сегодня это дело по этой сумме находится в суде. Заключение специалиста э, в пользу ПЖРО, я вам скажу так, то есть специалист не подтверждает такие суммы, претензии 5 миллионов, но пока разбирательство, э, я кажу украинскому, тревает. Относительно текущих платежей, ПЖРО текущие платежи оплачивает. Поэтому угрозы отключения города, жилого сектора и э, городского освещения от э, света у нас тоже нет.